На конкурс дети читают стихи для лабиринт.ру Читает Федотова Ульяна пять лет. Роберт Рождественский. На земле безжалостно маленькой. На земле безжалостно-маленькой. Жил-то да был человек маленький. Была у него служба маленькая. И маленький очень портфель. Получал он зарплату маленькую. Наутром постучалась ему в окошко небольшая оказалась война. Автомат ему выдали маленький, сапоги ему выдали маленькие, каску выдали маленькую и маленькую по размеру шинель. Ну когда он упал, некрасиво, неправильно, в атакующем крике вывернув рот. Что на всей земле не хватило мрамора, чтобы вырубить парня в полный рост.